«Перемога наших дідів над фашизмом – это важливо, это не можна забывать. Они сделали все возможное, они дали нам шанс быть. Далі Справа за новым поколением. Как зберегти память, а ведь так и понять ценность жизни?» – городя городян Ольга Перепелиця. Что мы должны с вами делать для того, чтобы эта память жила из поколения в поколение? Господи, ну, Богу надо молиться на тех людей, що защитили нас от всего этого кошмара. По крайней мере, говорить на надо там, в школах и везде, рассказывать людям, детям. Дети же не знают ничего. Истории же не знают. В первую очередь это передача от поколения к поколению. То есть передавать это детям, если это будет, будет на слуху в семье, в семье это будет обсуждаться, как бы да, об этом будут знать дети. Это очень важно. То есть не обходить эту тему, а затрагивать ее. Я часто с детьми прихожу до личного огня туда там распечатано на могилках фамилии. Учу их квіти туда положить, рассказываю про все это, почему это так сделано, для чего. Через те мои внуки много чего знают. Историю, которую мне рассказывал дед о я ему рассказывал, как воевал дед. Я считаю, что надо всегда запоминать этот подвиг. Конечно, прошлое. Нельзя забывать и помнить, нужно, как говорят пословица, без прошлого нет будущего. История должна передаваться однозначно из поколения в поколение. Детки должны знать, на чем они растут, как они растут и на каких там, допустим, скажем так, чертах характера, вообще и личностных качествах. Это все было построено. Поэтому как должны передавать? Это прежде всего образование, думаю, является семья. Поэтому я лично буду передавать сыну в семье. Откуда вы узнавали подвиги народа нашего? Ну, скажем так, это первоочередно скамьи какие-то школьные, но опять же таки семья, да, то есть это из рассказов про бабушек, про дедушек. Бабушка рассказала, потому что бабушка даже немцев видела, и они даже были у нас на Виловке в доме частно приходили, там вот так вот, из ее слов. Моей маме было до 5-6 год, она говорит, я хорошо помню, когда на у двора было квочку, а біля неї цыплятка заховалася а так. Каже, я себе, ну, дуже пам'ятаю прямо так час. У нас, наприклад, дідушка був учасник війни. У нас залишилися його медалі, залишилися його е, фотоснімки, там, ну, якісь письма. Ну, ми по можливості читаємо, де передивляємося. У меня дедушка воевал, и это до сих пор помнится. И дома это обязательная традиция. То есть это непосредственно должно вводиться именно в школе как обязательное, чтобы помнили все, какой ценой досталось именно мир, победа. Это очень важно. Это же наша история, мы должны это знать, мы должны о наших предках рассказывать своим детям. То есть это обязательно для того, чтобы дети знали, что и как было. Чтобы мы знали, что, что было такое время сложное очень, что если тогда каждую крошечку хлеба берегли, а сейчас этого не ценят, иногда даже выбрасывают. Не дай бог опять война, не дай бог.